Привет, привет, на связи Дарья. Спасибо большое за 22 подписчика. Я вас очень люблю, ну а сегодня я буду прогуливать уроки вместе с Чихару. Конечно, без нее никуда. Начинаем. Идем в школу. Думаю, мы пока посидим, подождем. Я решила ускорить этот долгий и мучительный процесс. Апа, а вот и время для веселья. Спрячемся пока тут, чтобы нас никто не видел. Ты дура, ты меня сейчас уронишь так. А ты держись крепче. Уже пора выходить. Мы слишком засиделись тут. Вроде никого нет. Спрячемся в туалете. Это туалет для мальчиков, тупая. Нас же еще больше. Чихару, молчи. Рядом может кто-то проходить. Пойдем посмотрим. Блять. Надеюсь, все прошли, и мы сможем уйти. Да что ты тут делаешь-то? Как они меня бесят. Ура, боже, она ушла. Тут же грязно, а ты ползаешь в белых носках. Хватит душнить. Ура, уже перемена. Сейчас будем опять ждать начала урока. Видишь, какие мы красивые. Я тебя поняла. Супер, опять урок. В туалете ненадежно, поэтому нужно побыстрее отсюда валить. Дарья, там училка, быстрее. Вроде она ушла. Это было страшно. Скажи спасибо мне. Спасибо, что сказала Чихару. А там кто-то идет. Под стол быстрее. Аккуратно будем. Ура, уже перемена, пока живем. Да епт, медосмотр. Давайте спрячемся на крышу. Пока посидим тут, переждем немного. Мы уже прождали где-то минут 10, думаю, пора идти. Тут идет урок, и есть учитель, нас могут заметить. А давай спрячемся в клубе готовки, вдруг тут поесть есть. Нет, этот клуб еле как дышит. Алло. Ну ладно. А, ура, опять свободное время, слушай, мы походу выживем. Боже, идем на один этаж, спрячемся там. Повторюсь, это плохая идея. Девочки, вы почему не на уроке? Мы недавно пришли. Кому вы пиздите, я вас сегодня весь день вижу, идите к директрисе, она с вами разберется. Почему у вас сегодня не было на 4 уроках? Мы просто устроились в консульский совет. Врать бы сначала научились. Я вас отправляю домой на испытательный срок. Также я сообщу вашим родителям. До свидания. Боже, я же говорила, что это плохая идея, почему ты меня не слушаешь? Ну что ты, зато было весело. Мне понравилось проводить это время с тобой. А вот и все. Вы, наверное, офигели от того, сколько длится видео. Ха-ха-ха. Еще раз спасибо большое за столько подписчиков, я вас очень люблю. Спасибо за просмотр. Можете нажать лайк, вам не сложно, мне приятно. Всем пока-пока.